А с Красным годом пришел с Пачавди. С Почаевской Лавры, да? С ну, Почаевской лавры, сидели на Киеве, Киеве почаевской Лавду. Да. Это спас живыми глазами. Он женщину на Крестном ходе даже исцелил. Кто? Вот этот спас. Матери Божья Почаевская сама шла сюда. На князя Владимира. Это Киевская Лусь. Это братоубийственная война, в первую очередь. Мы все славянский народ. Святая Русь была крещена от Киева, и она пошла дальше. Это гласит история. Вот. Но то, что сегодня убивает, идет на востоке война, она не война. Это гибридная война. И это братоубийственная война, я четко заявляю. Для того, чтобы это прекратилось, это надо взять, сесть за стол переговоров, всем стать на колени и взмолить Бога. Вот один вариант я только вижу. Больше никакого. Замолились сегодня на Владимирской горке за мир в стране. Не только в нашей стране, а везде. За всю Русь святую. Святая Русь, это и Беларусь, и Украина, и Россия, и, и Молдова, весь бывший Советский Союз. Но мы не призываем этот как его, разделение. Объединяться надо всем. Моральні уроди виходять на е, свої акції. Їм нічого не кажуть, пам'ятники валять, нічого. Нема ні Еліна, ні Удеї, Тобто, немає ні українця, ні не Зараз прийшли націоналісти кажуть, Бог не такий. Давайте зробимо Лесю Українку, Богдана і Шевченка зробимо і Конастасії і будемо їм молитися. Пробачте. А чому я царем Ніколаєм? Во-первых, це канонізований святой, як всі інші святи. А во-вторых, я була членом КПСС. А когда я поступала, ну, я была, конечно, молодая, это был 85-й год, и я говорила, что я разделяю пар, политику партии. Но я этого не соображала. Партия, которая убила жестоко царя и его семью. Только царь Николай может вымолить мой грех мне и моему роду до седьмого колена. Всем нужно обратиться к царю Николаю Мученику и просить его, чтобы по его молитве Господь снял с каждого и со всего народа грех.